Храп. Храпите сами, не высыпаетесь. Храпит кто-то рядом, вообще кошмар. Надо что-то делать. Здоровый и полноценный сон – это настоящее счастье. Тот, кому удается выделить 7-9 часов на спокойный сон, считается счастливчиком. Но, к сожалению, сегодня удается это далеко не каждому. Суета и беготня жителей мегаполиса берет свое, а значит, время на отдых совсем не остается. Кроме недостатка сна, практически 40% населения мучается и от ночного храпа. Многие не считают храп болезнью, а зря. Как утверждают врачи, он может привести к повышению давления. В результате развиваются сердечные заболевания. Может случиться инсульт и даже остановка дыхания во сне, так называемое апноэ сна. Помимо того, что храпящий человек не высыпается сам, он не дает это сделать и своим родным. В результате и те, и другие страдают от снижения работоспособности, ослабления памяти и внимания, от раздражительности и усталости. Многие пары из-за этого даже спят в разных комнатах. Нервное напряжение между супругами растет, а зачастую приводит к разводу. Но из-за чего же возникает эта проблема – ночной храп? Многие люди страдают заболеваниями лор-органов, то есть в результате чего они не могут дышать носом, дышат ртом. Многие люди страдают избыточным весом, это тоже является причиной храпа. Также наследственные какие-то или врожденные заболевания, сужение носовых ходов, искривление носовой перегородки. То есть в целом это сужение просвета дыхательных путей носа, рота, глотки. Спасти здоровье свое и родных, а также не допустить развода, поможет вот такая шина антихрап для ночного ношения. Она удобна в обращении, а главное, очень